Стеклоочиститель вашей машины бьет о капот. Это создает не только нервирующий звук, но и приводит к повреждению лакокрасочного покрытия. Заметили эту проблему у себя? Значит, втулки в тягах трапеции изношены и требуют замены. Именно пластиковые втулки создают излишнее расстояние между посадочным местом и тягой, тем самым провоцируя люфт дворников. Как решить эту проблему? Заменить изношенные втулки на новые из ремкомплекта трапеции стеклоочистителя. В комплект входит втулки, сухая смазка и инструкция по установке. Всего пару часов, и твои дворники будут работать как с завода. Пиши марку, модель в комментариях, и мы подберем ремкомплект для твоего автомобиля.